Сегодня мы уезжаем в один из прекраснейших городов США, город ангелов, Лос-Анджелес. У нас сейчас 27 февраля, погода, наверное, плюс 19. Дорога занимает от нашего города до Лос-Анджелеса около 7 часов. Жить мы еще не знаем точно, где мы будем. Что мы взяли с собой, это чемодан с вещами, на всякий случай полотенце, одеяло, запасная обувь, конечно же, еда, без нее никак. Сколько нам ехать? Давай. 6 часов 19 минут. Так, народ, мы сейчас приехали на заправку. Сейчас покажу вам цены на бензин. Здесь такие автоматы стоят, можно платить сразу, не заходить вовнутрь заправки. 87 стоит 2,99, 89 3,19 и 91 3,29. Мы сюда зальем 89. Сейчас посмотрим. У нас где-то там уже в машине есть 4 галлона, есть. 1 галлон это получается 4,5 литра. Также на заправках здесь вот стоят газовые заправки. Там можно и колесо подкачать, и воду заполнить машину. Сумма вышла. Полный бак у нас уходит где-то $35. Так, народ, мы уже едем около часа. Дорога хорошая, кушаем клубнику. Пользуемся такой программкой, которая показывает, где стоят копы. И если есть какие-то помехи, тоже люди предупреждают. Народ, посмотрите, вот это, видите, огромные здания стоят, одноэтажные. Это все склады Амазона. Полпути проехали. Вокруг одна степь, просто вообще ничего нету. Предупреждаю, что там полиция где-то спереди. Ну-ка, сейчас посмотрим, где они. Лучше не нарушать здесь закон. Сейчас возьмем кофейка, дорогу чуть отдохнем и дальше в путь. Осталось всего 2 часа 50 минут где-то. Хорошо, что трасса такая живая, что хоть есть кафешки и кофейни. Ждем наш кофе. Мы сегодня приезжаем и сразу едем на Тусу. Только после этого мы поедем ночевать. Я еще даже не знаю куда. Вот и осталось нам буквально 30 минут ехать. Уже видно сам Лос-Анджелес немного. Вот, мы еще, конечно, в непонятках где мы. К счастью, нам сегодня повезло, что пробок нету. Я знаю, что Лос-Анджелес славится своими пробками, длиннющими пробками, которые входят даже в книгу рекордов Гиннесса. Наконец-то доехали. Сейчас убираем все сумки, все прячем, потому что мало ли здесь непонятно какой район. Но здесь платная парковка есть. Мы сейчас решаем, не знаем, заехать на платную или здесь остаться. Здесь вроде ни знака нету, ничего. Главное, чтобы на эвакуаторе не увезли никуда нашу машинку. Да, и все-таки мы решили не рисковать и припарковались на парковке, и она оказалась бесплатной. Я думаю, что машинка нормально будет стоять. Мест на парковке просто вообще. Мы припарковались на 4-м этаже аж. Наконец-то кушать сейчас будем тайскую еду. Вот мы, конечно, сели покушать.
наших Зара. заведений. Да, наша любимая это тайская еда. В принципе, цены нормальные. Поели мы вообще... Поели мы вообще не очень вкусно. Мы очень любим тайскую еду, но эта тайская еда нас что-то сегодня разочаровала очень сильно. Деньги потратили. В общем, ужин нам обошелся $65. Недешево, но и невкусно. Здесь вам видно, какие-то клубешники стоят, всякие закусочные. Здесь закрываются. Хотя сегодня пятница. Сейчас, наверное, уже время клубов начинается. Народ, мы сейчас пришли на вечеринку сальсы. Смотрите, сколько людей. Круто вообще. Все выступают. Мы ждем сейчас нашу Кейт. На улице просто стоит шум от клубов. Музыка играет, блин, я не знаю, на всю катушку. Полвторого жизнь в LA не угасла. Мы идем сейчас со своей машиной. Нам надо ее перепарковать, потому что иначе ее могут увезти на эвакуаторе куда-нибудь. Или нам могут штраф прислать. Чувак сошел с ума, что-то орет на кого-то. Так, мы уже практически доехали до нашего дома, остановились взять гостинцев немного на заправке. Также заправились, уже очень сильно устали, уже охота спать. Время у нас 4 час, и завтра нам вставать в 7 утра и ехать на студию Warner Brothers. Наша Катюша, кстати, заняла 2 место на соревнованиях в Лос-Анджелесе. Представьте, казахстанка, которая заняла 2 место на соревнованиях по танцам в Лос-Анджелесе. Это очень круто, я считаю. Вот в таком домике нас сегодня ждут. Нас приютили. Наконец-то доехали. Долгий тяжелый путь. Наконец-то мы сейчас уже ляжем спать. Посмотрите просто, какая здесь красота. Не дома сказка просто какая-то. Очень крутой дом. Холодильник, такой здоровый. Так я готов путешествовать каждый день. Круто встречать. Мы наконец-то проснулись. Точнее, не наконец-то, мы поспали всего 3 часа. Сейчас время уже 8 часов, нам надо уезжать. Мы едем в студию Warner Brothers. У нас там будет тур. Уже постараюсь сейчас вам все это показать. Затем мы едем на Rugby Competitions. Кубок мира по регби будет проходить в Лос-Анджелесе. Нам ехать отсюда, с этой местности, еще где-то около часа. 5-звездочный отель. Вот мы попали в пробки в LA. Хорошо, что она небольшая. Народ, вы только посмотрите. Мы приехали в саму студию Warner Brothers. Там получается, сейчас мы туда поедем на сам тур. А вот само здание Warner Brothers. Вот на вот этих машинках мы сейчас поедем. Смотрите, Warner Brothers. Здесь снимать
запрещают, мы будем потихоньку сейчас само здание. Сейчас мы ждем свою очередь. Сейчас будет показывать что-то. Как вести себя в парке в этом. Может быть, нам какую-нибудь новинку покажут. Мы будем первыми. The fundamental things of Wow, it's really dark in here. Can I get a little light, please? Oh, whoa. Thank you, thank you. Hi, everybody. Welcome to Warner Brothers Studio Tour Hollywood. You might not know this, but this is one of Hollywood's oldest studios. Actors are going to be up there, especially for rent. They were also up there working there. Это самая главная часть этого тура. Автомобили с Бэтмена. Наше путешествие заканчивается. Сейчас пришли в Central кафе. Сейчас сценарий, смотрите. Классно. Вот так художники разрабатывают костюмы всех героев. Классно. Можно посмотреть машину, как ее делали. Кафе сделано наподобие, не наподобие, наверное, а так же, как и само кафе, да, в этом в сериале «Фрэнс». Костюм из фильма «Касабланка» 42-го года. Показывают, как снимают сцены. Кафетерия. Вот сама эта кафетерия. Матрица. Так снимались сцены фильма, как Гарри Поттер летал, как Бэтмен ездил на своем Бэтмобиле. Прикольно. И так создаются герои. Супермен. Народ, мы приехали на регби. Стадион Лос-Анджелес Galaxy футбольного клуба. Ох, какая там атмосфера сейчас. Класс. Let's go. Чуваков всяких много ходит. Здесь бы у нас не здесь места были. Финиты самые активные болельщики.
Сейчас играет Новая Зеландия, Англия. Должен быть очень хорошим. Мы проснулись. Вчера уже не было сил записывать видео. Мы сейчас покушаем. И дальше в путь. Сегодня мы уже выезжаем домой. Еще сегодня поедем в Голливуд. Посмотрим, какой Голливуд на самом деле. Hi, you good? Thank you. You good? Thank you. Роуз нас встретила. Thank you, Rose. Thank you so much. Yeah. Hi, Good morning. Классная женщина нас встретила в своем прекрасном доме. Это можно обычно переключить. Это обычно. Мы сейчас находимся в Голливуде и едем смотреть Аллею Славы. Посмотрим, что там есть интересного. Очень много в Лос-Анджелесе. Люди просто спят на улице. Парковались на подземной парковке. На верхних местах вообще не было мест. Парковка час стоит $3. Сейчас поднимаемся наверх. Минус 4-й этаж в землю. Дэдпул со Спайдерменом ходят. И вот они, звезды. Улица очень живая. Все пытаются заработать. Все пытаются продать свои, предлагают диски. Предлагают фотографироваться за деньги. Майкл Джексон стоит, танцует. Я видел. Пихая диски. Говорит бесплатно, а потом начинает себе бабки качать. Очень много бомжей и восковых фигур. Кстати, да, расскажу про букву. Мы пытались поехать на буквы. И букв мы толком не увидели. Людей очень много. И до букв так такового-то и не дойти, не подходить нельзя, потому что там они охраняются охраной. И девушка стоит. Вот, и туда не пройти, не зайти. То есть нужно найти какое-то место для этого, для фотографий. Может, даже где-то с города. Сколько стоит? $8. Жарят сосиски. Все, что сделано без санитарных норм, все вкусно всегда. Остался полный магазин вещей. Номера. Сильно пахнет марихуаной. Нашли буквы наконец-то, Голливуд, вот их видно здесь. Это, я не знаю, что это за улица, просто какие-то дома стоят. Но я думаю, это, наверное, будет самая лучшая обзорная сторона этих букв. Короче, мы нафотографировались от души. Все начали за нами повторять, начали останавливаться, тоже фотографироваться. Вот. Нашли такую улочку вообще маленькую просто. И стали фотографироваться посередине дороги. И все прям начали вылазить на дорогу за нами, фотографироваться также. Классно. Мы все успели, все сделали. Практически везде побывали. Остался у нас только Лонг-Бич. Знаменитый пляж. На Лонг-Бич мы, наверное, поедем уже в следующий раз. Потому что нам надо еще домой уезжать. Еще ехать до дома 6 часов. Поэтому вот так вот. Сейчас едем кушать и выезжаем домой. Хочу сказать плюсы и минусы, какие я заметил за эти 2 дня. Начну, наверное, с минусов. Это, конечно же, большое количество бездомных людей. Очень много мусора от них. И, конечно, это очень сильно портит вид города.
Второе, это огромные расстояния, наверное, что здесь реально в LA. Я думал, в нашем городе, блин, без машины никак не обойтись, я имею в виду фолсами. Оказалось, что нет, фолсами еще, блин, можно еще и без машины обойтись. Конечно же, пробки. Пробки попадались, ну, быстро, в принципе, они развеивались, конечно, но это выходные дни, и я не представляю, что там будний день творится. Какие плюсы? Что, в принципе, LA весь интересный, много разнообразия, есть что посмотреть, очень всякого развлечения навалом. Реально, вообще не скучно в городе жить. Погода, в принципе, хорошая погода, такая же, как и в нашей местности. Наверное, летом здесь еще жарче. Вот, ну и, в принципе, здесь народ калифорнийский живет. То есть намного добрее, намного вежливее и общительнее, нежели вот тот же Нью-Йорк, если взять. Так нам понравилось, конечно. Жалко, что не успели съездить на Лонг-Бич, но зато есть к чему вернуться сюда, что здесь посмотреть. Мы, наверное, посмотрели, я не знаю, даже процента, наверное, нету, блин, всего города. Мы отъехали буквально полтора часа от LA, и просто в горах идет снег. Всем спасибо, кто смотрел это видео. Подписывайтесь на мой Instagram. Я все оставлю у себя снизу в профиле. Смотрите, подписывайтесь, ставьте лайки. Всем спасибо, пока.